Богдан, жена, варвары, Ханенко, свеча, Пишу в комнату, загрела. Угу. А, спасибо, Женя. Пожалуйста. Я зовую

Пашка и Сеся, мага а сеу, А, Мария, мага и угу. Отлично. Да. Смотри, вот это краски. Угу. Мы будем Сейчас нарисуем что-то, а потом угу. кисточкой будем вот этими красками угу. рисовать. И потом это все станет вот такого цвета. Видишь, она сейчас вот такая. Угу. А станет вот такая, пощупай какая она. Это называется глянцевая.

Эфши, вы музеи, старые, спискоры, аромай, кисокя, хэм, сахмай, сапки, но руки, пода, повар, хифко, какие, хаку, фарворки. А можно посмотреть? Уж я плохо э, на слух воспринимаю информацию. Чемодан. Плавные дельфин в музее старые списки, горький аромат кисель и кислота, химия, стеклянный, чашки, на картина, Богдан, Варвара, Ханенко, коллектив, художник, нормально. Аремок. Как? Натюрморт. Да, натюрморт. Коллектив, художник, натюрморт. Спасибо. Можно я так поставлю в нашу книгу? Можно. Можно. Женька. Да, Жека, ты меня слышишь? Олега. Хорошо слышишь? Олега. Такие республики, крестовку... право покисные, всегда ощущаются.

Жене вручили диплом uh -huh. как главному спикеру нашего события. Все события во Львове были есть, так можно сказать, экскурсионно-лекционного типа. Да. И там все были лекторы. Были лекторы профессоры, Профессор. докторы, докторы медицины, археологи, художники, историки. Uh -huh. Очень много разных людей. Yeah, I... И от каждого события, кто-то получил диплом. Uh -huh. И вот Женя получил от нашего события э, диплом. Желтый. Можно желтый? Это красный. Хочу желтый. А, Женя, Это красный. Я не Это красный. Нет, не, Я Да я сам выберу. Я хочу я сам выберу. я сам хочу. Да. Красиво.